Сегодня у нас 40-й день. Представьте себе, да? 40 дней. 40 дней вот это мы все строим. То есть сами. Вот такие дела. Сегодня я обшивал санузел. Изначально планировалось разграничить зону душевой кабинки и положить плитку. Но подумали, покумекали, очень много имитаций у нас сделали, покрасим ее, покроем лаком и нормально пойдет, поедет. Так это все выглядит. Кажется, очень маленький дверь, на самом деле высота 2 метра, просто потолки очень высокие, поэтому сразу сделал закладные для душевой кабины. То есть вот здесь будет санузел, получается, и душевая кабинка. Здесь дальше не обшивал, потому что сюда надо вывести под сместитель трубы. Вот, они уже едут. На днях будем заниматься, разводить всю вот эту суету с сантехникой. Вот, что еще сегодня? Сегодня еще потихонечку здесь порядок тоже наводим. Сейчас будем уже зашивать вот эту сторону полностью. Скорее всего, останется вот такой кусочек один. Потому что теплый пол нужно будет подключить как-то. Либо сразу выведем провод. Ну, в общем, посмотрим, подумаем. Такие вот дела. Строим 40 дней уже. 40 дней, можете себе представить, да? Ну, конечно, с выходными, но тем не менее.